Не дай Бог, будуть Збройні сили, і це все дійде до нашого міста. Досвід сьогодні є. Це є досвід окупації російськими військами інших територій. І от Юрій Санчуч підготовив довідку про те, як це робилося в південній Асвіті, як це робилося у Абхазії. Куди люди втікали, куди люди ховалися. Ховатися те, про що ми зараз будемо говорити. Біля церкві споруди поділяються захисні на дві категорії. Перша категорія це виробництво. Тому перша група захисних споруд, які є у нас у місті Біла Церква, це ті, що чиститься за тим чи іншим виробництвом, починаючи з таких як Краслава. І закінчуючи, де е, можуть міститись до тисячі чоловік, і закінчуються менше. І е, друга група захисних споруд це підвали наших браток-орібок, які теж, е, от, по прикладу, я ще раз скажу, тих територій, де е, росіяни були бойові е, дії, люди в основному зберігалися там, ховалися проти. Тому ми запросили сюди. интенсивные движения, мы запускали сегодня розыгрыш, а теперь у нас их 80 по месту. это тоже разумеется, что вот именно. Доброго дня, шановники. Отправляет начальник управления ПТ на звучание ситуации, это цивильная атака по начальникам Дезонтуловской русской рады Кузнецов. Ему, что я надеюсь, знаю. То, что сказал Василий Петрович, все это реальная и конкретная вещь. И как правильно отметил, что некоторые руководители предприятия их там немного, но есть у нас, которые все считают, что Исима Цивинозакиса, которая существует во всем мире, а Швейцария, кстати, за из споводы создана и существует на 103% всего населения, поэтому необходимо сделать там ряд уваг. Первое. При получении сигнала на тревога, во-первых, сигнал поведенной тревога подается для предупреждения всего населения о возникшей непосредственной угрозе поражения противникам данного населенного пункта. Для этого используют технические средства связи и оповещения, включая электросирены. У нас и в городе 23, и последний лазорь подключил на АТС-3. Практически все работают за течение четырех, которые включаются в автономном движении. Электросерены подаются проложительный от 3 до 5 минут забывающий сигнал. По местному проводному радиовещанию подается текстовое содержание сигнала. Увага, увага, громадяне, и у вас всем на руки оно выдано и имеется. Так или нет? Да. Изменений никаких не произошло. Этот же сигнал по возможности будет передаваться по радио и телевидению. При получении сигнала повышенной тревога, руководитель предприятий, о чем сказал если голова начальник цивильного полона места, производит безаварийную остановку предприятий, организацию учреждений, план безаварийной остановки у вас разработан и находится, как правило, или у главного инженера, или у главного технолога. Укрывают наиболее работающую смену в своих убежищах. Отправляют родителей за детьми в школы и в детские садики. Формирование цивильной обороны, цивильного захисту развертывается и готовится по прямому предназначению. Вторая категория города – это неработающая население. Согласно расчету ЖЭКов, они у всех все же какие, все согласовано, все рассчитано. Может, там где-то на 5-7 лет ошибки. Укрывается в подвальных и полуподвальных помещениях от богатого поверховных будинка. Ключи от подвальных помещений находятся у слесарей в ЖК. Имея при себе все необходимое. Проживающие же в частном секторе а это небольшой бич, город вроде, а в проживающих в частном секторе у нас очень много людей. Вот так возит закон. Не его Остаются дома и готовят подвалы и полуподвалы. Руководителям учебных заведений отправляют учащихся домой. Школы, детей домой начальные классы и детские сады от, а только по прибытию родителей. везде них никого никто не отправляет. Далее. Милиция осуществляет охрану общественного порядка и сбережения материальных ценностей граждан. В неведомственной охране, мы, кстати, их сюда пригласили, да? есть. есть. есть, есть. Осуществляет охрану тех объектов, которые взяты у вас, вы получаете на них деньги, с учетом того же населения, которое проживает в этих же домах. Потому что такое понятие вашей охраны фермы не просто на дома, а охраняет, а правило живут у Служба газового господарства снижает рабочее давление до минимального, но не убирает до нуля.